2-1. Спартак попереду. Рядом Шайма. Почти 2 хвилини залишається до кінця першого періоду. Русаков Сергей. Николай Бандерс. Не заметил, как положил грався. Но там столкновение игровое, я бы не сказал, что там грубость. Просто Николай большой и устойчивый. Поэтому бывает с ним сложно играть в штыковой. А, еще и Юрий Денисенко. Ну, Юрий Денисенко также крупный. Откройте, пожалуйста. Вылучение. Да, это не вылучение. Это... Не понял, почему Альберт Решил может. Альберт чем-то менять клюшку может? ключку мой, ключку. Не-не, вылучения нет. Просто Альберт попросил выйти здесь. Все на площадке, сейчас порахуем ему 5 на 5 да, Олег? 5 на 5. Столкновение было, но. Кедок! Позволяет Владимиру... Производить китки. Уже, наверное, третий, четвертый. И в створ варит. Также. Увага, перехоплення По владению шайбой 55 на 45, Спартак. По киткам 60 на 40, Спартак. Так можно оценить. А опять киток, опять киток. Шквал, шквал. Хвилина, one minute, one minute. До конца первого периода. Есть титки. Что там за падение? 50 секунд. Шатохин. Смотрите, что вытворяет Спартак. О, мой! И маяк там захист Закрылся. Канадский Олег Андрей. Довезут. 30 секунд Пидор Стефанил Пидор Кавалеша лучший Вот сейчас без ключки вратарь Это невероятно Увага Сашинский Сашинский я смотрю Как поднимает ключку